Такая была скучность сильная, порядка нигде не было. Настолько было тяжело, невозможно. Ну, уже 43-й год более организован был, и тогда были и силы более сильные, и авиация, и... И наземная техника и все пошли вперед, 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 вперед. Вот такая наша задача. И куда вы шли? Я не дошла до Берлина, нас оставили, так как уже шли вперед, э, сокращались госпиталя, уже не все нужны были, и нас оставили в тылу уже. Вот так mm -hmm. что я осталась. Уже, ну, как говорится, обосновались мы в одном месте и дальше не, не, не шли. А День Победы это вообще было что-то... Что-то не могу вам передать, что это было. Это было неимоверно, такая была красота. Все люди были на улице, все руки подняли, все, все плакали от радости, даже не стесняясь своих слез. Ну, музыка, песни я не могу вам передать такой радости. А вы, вы где встретили День Победы?